Здравствуйте, меня зовут Костерина Ира. В 2017 году я закончила Институт кино и телевидения в Питере, актриса театра и кино. Мой рост 173 сантиметра, вес 55 килограмм, размер ноги 40. В свободное время я очень люблю кататься на роликах, правда это летом, сейчас зима, поэтому я отдаю предпочтение конькам и велоспорту, которым можно заниматься в любое время года. Также я практикую йогу, занимаюсь пилатесом, физическая подготовка есть. У меня есть опыт съемок, я снимаюсь в кино, сериалах и в рекламе. И мои друзья говорят, что у меня есть такая странная особенность, которая присуща не всем. Я дарю людям позитив. Поэтому надеюсь, что через эту камеру вы согреетесь в эти морозы минус 13, минус 14 и очень тепло и замечательно проведете этот день. Большое спасибо за то, что досмотрели эту визитку до конца. С вами была Ира Костерина.